Здравствуйте! Это программа Пин-кода, я ее ведущий Олег Хамяк. В нашей передаче я раскрою код успеха нашего гостя и расскажу о тех составляющих кода, которые позволили преодолеть трудности на пути к цели. Знания, умения, везение, воспитание или особый стиль менеджмента сыграли решающую роль в становлении бизнеса. Но самое интересное, я расшифрую ту часть кода, которая еще не задействована. И именно она придаст новое движение бизнесу. Итак, у нас в гостях Александр Высоцкий, владелец консалтинговой компании Высоцкий консалтинг. Олександр Висоцький організував свою першу компанію у 1994 році. У 1999-му створив виробниче підприємство «Бейджмастер». З 2001 по 2007 був засновником та співвласником підприємства Герольдмастер, найбільшої в Україні компанії, що спеціалізується на виготовленні сувенірно-народної продукції у 2003-му Разом з консультантом Андрієм Рубльовським створює школу продуктивності, яка у 2013-му 2008 году перетворится на «Высоцкий консалтинг. Добрый день, Александр. Добрый день. Э, насколько я знаю, идея компании ⁇ это консалтинг для владельцев бизнеса. Да, мы занимаемся только владельцами бизнеса и занимаемся внедрением инструментов управления. И компания достаточно успешная, соответственно, вот интересно начало этого бизнес-пути, с чего как бы начиналось все началось в консалтинге все с того, что в 2000 примерно на году мы с моим партнером Анатолием Шиян, это заслуженный деятель искусства Украины сейчас, мы решили э, объединить свои усилия в создании компании по производству наград, Родина, медали и так далее. И дела у нас пошли довольно неплохо. То есть он необычайно талантливый человек в области дизайна, технологии, э, я проявлял определенные таланты в области менеджмента, управления. И вот мы объединили усилия. У нас дела пошли очень быстро. То есть мы буквально там через год расширились уже в 2-3 раза. И знаете, наступили очень тяжелые, тяжелые времена, для нас наступили, потому что была и слава, были заказы определенные, но количество заказов как-то росло очень быстро. Количество сотрудников росло очень быстро, и мы столкнулись с проблемой, что все это хозяйство создает слишком много хаоса, создает слишком много проблем управленческих. Жить так долго было нельзя, и поэтому я своему партнеру сказал, давай мы что-то будем с менеджментом делать, давай искать какие-то решения. И мы нашли эти решения, внедряли около полутора лет, самостоятельно налаживали, экспериментировали, меняли. Получилась очень неплохая работающая система управления и которая решила вот эти проблемы с организационным хаосом, и мы стали еще быстрее расти. И потом один мой знакомый, бизнес-консультант, он просто ко мне когда сказал, говорит, слушай, ты такие вещи делаешь, может быть, тебе стоит рассказать об этом, такой-то семинарчик там, двухдневный провести. Я говорю, ты что, очумел, что ли? Какой двухдневный семинарчик? То есть два дня подряд ну, что-то рассказывать, это вообще совершенно нереально. Но он меня вдохновил на это, и, в общем, так вот началось все с семинаров. То есть вот так вот совершенно случайно занялись консалтингом, в результате получился успешный бизнес. А, вы знаете, я бы это тогда для меня выглядело ну, чем-то возможно таким случайным. По прошествии вот этих лет занятий консалтингом я могу вам сказать, что вот чем больше я познаю себя, чем больше я мир познаю, тем больше я понимаю, что это вообще единственный возможный исход, который бы произойти. Базовое образование какое у вас? Знаете, я закончил высшее военное авиационно-инженерное училище Киевское по специальности электронное оборудование летательных аппаратов. Ну, насколько я знаю, многие, кто заканчивал, в конце концов, занимались бизнесом и вполне успешно занимались. Да. Чему-то там учили. Да. да. Вы знаете, это удивительно совершенно, потому что я вспоминаю, а я неплохо помню программу обучения, я не, не, помню ничего, чтобы напоминало менеджмент или бизнес. Вообще идея заниматься бизнесом как возникла? Вы же заканчивали военным, ну и, соответственно, должна была быть карьера военного, но 92-й год, я так понимаю, это уже ужасная карьера. Все было очень интересно. Дело в том, что когда я заканчивал училище военное, я умудрился защитить диплом вообще не на своем факультете. То есть я электронщик, но защищал диплом по прикладной математике. Ну, увлекла меня компьютерная область, Плюс образование электронщика, то есть мне легко удавалось стыковать электронику и компьютеры, которые тогда только-только вот, только набирали обороты. И меня оставили на кафедре. то есть примерно год я занимался там, всякими э, научными работами. У моего научного руководителя возникла проблема. Он написал первый словарь по информационным технологиям. Ибрагим Абдулович Бедулин, вот он тогда этот словарь готовил к изданию. И э, у него была проблема, потому что он нашел спонсор на издание словаря, который работал на Apple Macintosh. А словарь у него был, естественно, вот на чем был, на том был. И никак они не могли перенести. Он ко мне обратился и говорит, что делать? Я говорю, да ладно, я сейчас тебе напишу программку, которая быстро все перебросит и все. Ну и написал программку, перебросила. И он отнес, а спонсором вот этот парень был, который... Программирование, я понял. Программирование, да. Программирование, это к менеджменту и к организации бизнеса. Абсолютно. И вот так я попал в Apple Computer. Компания занималась консалтингом, компьютерами. І годині не проработал, шо у шов відкриває свій собственний бізнес. Дивіться далі у Пінкоді, чому Олександр Висоцький був змушений продати свій бізнес та яку місію визначив для себе власник консалтингової компанії? Моя місія дуже проста. Вона заключається в наведенні порядку в створенні роботуючих систем. Що саме приносить задоволення Олександру у його справі? какой-то момент все-таки вот эта идея консалтинга, менеджмента как-то захватила. То есть это что, вот как это произошло? Какие-то лекции прочитали и в какой-то момент почувствовали кайф, а тут же надо было еще увидеть, как на этом деньги можно зарабатывать, как из -за этого можно сделать хороший бизнес. Герольд Мастер уже работал к этому времени? Да, к этому времени уже работал Герольд Мастер, к этому работала уже производственная компания Бейдж Мастер, которая выпускает станки. И я читал эти семинары. И я их читал, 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 читал. Знаете, и я не могу сказать, что я очень быстрый такой парень. Я их читал года полтора, прежде чем я заметил одну вещь что люди ходят... <св> ну, это были разные регионы, понимаете, разные люди и так далее. Сейчас я оправдаюсь. Но идея в том, что я года через полтора я заметил одну такую вещь, что когда я рассказываю о инструментах управления, людей этих очень вдохновляет. Людям очень хочется это применить, у них глазки горят, они идут, пытаются применить, у них ни черта не получается. И они приходят еще на один семинар на другую тему, потом еще на один семинар на другую тему, а потом я их не вижу. Провел небольшое исследование, оказалось, что они просто соскакивают с этой линии, потому Потому что просто не могут применить. И в этот момент я сказал себе, что это никуда не годится. Это возможно, это даже хуже, чем э, вообще ничего не делать, потому что когда ты даешь человеку надежду, а он эту надежду не может реализовать, то он начинает себя в какой-то смысле самообесценивать. Нужно, если уже человек проявил интерес, нужно брать его и нужно действительно внедрять. Нужен консалтинг. Ну и я, собственно, начал, начал этим заниматься. А вы для того, чтобы перейти вот в этот консалтинг бизнес, ну, как-то расстались с предыдущими бизнесами? Или какое-то действие же нужно было совершить, какой-то внутренний переход был? Это в точку, потому что в 2007 году я почувствовал, я уже в этот момент делал консалтинговые проекты, там еще продолжал какие-то семинары, тренинги делать, потому что это такая деятельность, что дал обещание на год вперед, уже ты должен его выполнить. И в этот момент я обнаружил, что все равно вот у меня есть две производственные компании, и они, ну, не требуют внимания, не требуют управления, не как оперативный там руководитель, но как владелец, я продал доли в компаниях своим партнерам, и в общем, у меня ничего не осталось. Кроме... А вот в этот момент, это же как бы выбор нового пути, и вот ну, достаточно такой радикальный шаг, а вот ради чего, ради какой ценности, ради какой идеи? Просто понимаете, вот к этому моменту, это вот как часто задают, и у меня часто задают вопрос такой, а как понять, для чего ты вообще нужен? Ну, вот, да. Да. Это и просто к этому моменту я уже почувствовал, понял, для чего я нужен. То есть в чем мое, собственно говоря, предназначение. А вот можно это озвучить как-то, потому что это уже тянет на миссию. А, то, собственно говоря, моя миссия очень простая. Она заключается в наведении порядка, в создании работающих систем. Просто когда я начал заниматься вот семинарами, консалтингом, я увидел, что там проблем море. Деньги там зарабатывать, это просто катастрофа. Но удовольствие? Я просто ищу удовольствие всегда в жизни. И вот в этой области очень много удовольствия. А вот этот момент выбора вы помните, да, когда вы выбирали? То есть по сути вы ж, когда шли в консалтинг, у вас ну выбирали это движение, у вас к этому моменту финансовая модель не была прорисована полностью. Вот когда и как вы что зарабатывали? То есть на что-то же вы опирались внутренне, из-за чего решились на такой шаг? Ну, конечно, у меня к этому моменту уже был опыт, я уже читал семинары там больше двух лет, то есть у меня был довольно такой ну, ощутимый доход э, спикера, лектора, была известность. Я к этому моменту уже начал вести консалтинговые проекты, и я видел э, перспективу с точки зрения в том числе и заработка и так далее. Далі у пінкоді, які кризові моменти довелось пережити Олександру Висоцькому, та що в його розумінні означає справжня любов до людей? Ідея заключається в тому, що це, коли чоловік хоче стоять за другого чоловіка, стоять за його достиження, стоять за його цілі. Яке місце посідав Олександр у підліткових бандитських угрупуваннях у рідному місті? на пути становления как консультанта были какие-то кризисы, которые вот заставили сюда пересмотреть, как-то радикально причем пересмотреть? Или это не входило в вашу модель развития? Вы знаете, я все время по этому поводу шучу так, что я человек очень ограниченный. То есть если я выбрал какую-то область деятельности для себя, какую-то цель, то, по сути, только она мне и приносит удовольствие. Все остальное не сильно занимает мое внимание. Кризисы были какие? Были кризисы, нельзя назвать их какими-то большими, серьезными, это были в основном кризисы с тем, чтобы определиться, какой конкретно продукт. Uh -huh. Какому конкретно типу клиента, uh -huh. какой области? То есть бизнес-моделирование уже. Да. Какие ограничения? Потому что когда я начал заниматься консалтингом, то когда начинаешь вообще любую деятельность, это я уже понял и по примерам своих клиентов и сам, что начинаешь, кажется, возможностей много. И в самом начале обычно не очень понимаешь. Какой именно твой путь? Вот где не твой, а где не твое, а где твое? Вот на это уходит некоторое время, и вот эти вот некоторые метания из стороны в сторону можно назвать вот такими как бы локальными какими-то кризисами. Да. А вы развивались, брали людей. Ваш критерии к подбору персонала? Этот критерий у меня вначале он был больше интуитивный, со временем он стал оформленным прямо как правило, которое прекрасно понимают все мои сотрудники, которые сейчас занимаются набором людей. Принцип очень простой, он банальный невероятно. Для того чтобы заниматься консалтингом, нужно любить людей. А чуть более подробнее, потому что любовь к людям, звучит как-то так вот, не по-бизнесовому, да? То есть, не по-бизнесовому? Ну, да, слово само. То есть у вас это имеет же какое-то совершенно функциональное, прагматичное значение. Да, смотрите, идея заключается в том, что это когда человек хочет стоять за другого человека, стоять за его достижения, стоять за его цели. Это может проявляться в том, что он даже пинка даст в какой-то момент. Но вот, вот это, ну, я считаю, что вот это настоящая любовь, когда он готов просто стоять это за. Больше похоже на такие такие мужские качества, это, партнерстве. Близости, дружбе, там, если вы что ищете людей с любовью к людям, то есть у вас должно это быть. Вы это воспитали или получили по наследству, или там, папа, мама помогли. Я, я, честно говоря, не знаю, откуда во мне эти качества. Потому что я вырос очень. Хотя, может быть, это связано с тем местом, где я вырос. Знаете, я вырос в очень неблагоприятном городе. Это был центр подросткового бандитизма в 70-е годы, набережные Челны. И я вырос в набережных Челнах, и, собственно, вокруг меня все мои друзья были в бандах, я был в соответствующей тоже. Вот, ну, и такое было небезопасное место, в котором. Наверное, а вы об этом рассказывали где-нибудь, вот? потому что это интересная история. <свят> а на самом деле не, нет. Я об этом редко очень рассказываю. Это как-то не очень социальненько. но. Ну, а... Когда рассказывают о там, американских миллионерах, там часто бывает: вот детство прошло там-то и там-то. А тут, казалось бы, детство в Советском Союзе. <свят> но По картинке мало отличается. Банда Нью-Йорка. А, да, это очень такое жесткое место, где, наверное, вот культ прямо вот процветала вот эта идея силы идея силы насилия опять же сила насилия а любовь к людям как-то вот обычно оно как это не стыкует да любовь. абсолютно абсолютно я с вами согласен это противоположно скажем вообще такому преступному отношению скажем так а в этих подростковых командах вы обычно какую роль играли там бандитский лидер не, вы знаете, консильери. вы знаете, я не был никогда главарем, собственно, шайки, я не был. У меня была всегда какая-то очень странная роль. Это была роль человека, который, знаете, себе на уме, вот скажем так. То есть никогда... Ну, себе на уме, а роль какая при этом была? Вас как? я управлял этим. То есть вы и там консильерии были, то есть уже... Да, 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 я, я управлял, на самом деле я управлял. Дивіться далі у пінкоді, який стиль керівництва впроваджує Олександр Висоцький, і що кажуть про нього його співробітники. Я просто пару раз слышал, як мої сотрудники говорять, що ну сі висоцький так сказав, значить то так прозвітю. Чому Олександр дозволяє своїм працівникам робити помилки? Как вы думаете, если бы мы спасили ваших подчиненных, сотрудников, чтобы они охарактеризовали ваш стиль менеджмента, вас как лидера, какие прилагательные они бы назвали, какие бы черты качества, например, добрый человек, мягкий, совершенно внимательный, чуткий, человечный. Вы а, ну, знаете, я могу попытаться ответить на этот вопрос, но вот мой опыт показывает, что почему-то мои внутренние ответы они часто расходятся с тем, что говорят люди вокруг, потому что внутри вот я себя ощущаю, как будто я необычайно мягкий и добрый. Вот ну, понятно. Но да, когда есть... я слышу отзывы других людей, то есть как-то вот знаете, как-то вот с той точки зрения это по-другому воспринимается. Не знаю, я думаю, что они скажут что-то вроде, что я позволяю им иногда делать ошибки я позволяю им самим находить какие-то решения. Я думаю, что они сказали бы, что э, я достаточно хорошо ставлю цели и стратегически управляю, потому что ну, действительно это получается. Я просто пару раз слышал, как мои сотрудники говорят, что ну, вот, если Высоцкий так сказал, значит, это а так произойдет. Хорошо, тогда посмотрим, что на самом деле говорят сотрудники. И почувствовал ли кто-то из них самое важное, что у вас есть? Александр – это руководитель, которого можно, ну, в первую очередь, э, охарактеризовать как очень демократично. Он очень хорошо ставит задачи. Он очень далеко видит в будущее. Александр Высоцкий вообще уникальный человек. Ну, таких, наверное, людей один на миллион. Могу сказать, что он очень компетентный в области построения бизнеса. Он человек дела. Если что-то сказал, то он это сделает. Но он лидер для меня. Очень вдохновляющий лидер. А он вызывает уважение. И он вызывает доверие. Александр меня необычайно вдохновляет. То есть он вдохновляет меня и как лектор, и как владелец. Он делает все с достоинством очень большим. Он позволяет он позволяет вам раскрыться. Он смелый, наверное, дерзкий в какой-то степени. И также у него есть такое качество. Он не пытается быть кем-то. то Он такой, какой он есть. А, он очень конкретный. Он дает конкретные вещи, это работает. И если ты это делаешь, это, ну, получаешь тот результат, который мы хотим. Я не скажу, что он очень строгий руководитель, но я не скажу, что он слишком такой добренький руководитель. Он нам дает цель, но он дает нам возможность проявить свое творчество в достижении этой цели. Это тот человек, который прямо у него цель это мировое господство. За ним как за каменной стеной. Вот такие замечательные качества, сказали ваши сотрудники. А вот эти вот качества доброты, о которых вы говорите, э, то есть вы их чувствуете, да, но как-то люди это не очень замечают. То есть говорят о других вещах. Мягкости вернее. А, да. А как да. Вы это объясните? У меня есть своя, как бы, там гипотеза. Я могу это объяснить только таким образом, что я как-то тоже задумался, меня время от времени там спрашивают о каких-то моих собственных качествах. Я понял такую вещь, что я не очень-то вижу свои качества. Я об этом вообще не думаю. Ну, если оно привычное качествах. ваше, то обычно человек даже не замечает. Окружающие видят, у тебя классные черты, а такой, какие классные, ну, нормальные. Обычно я не думаю о том, что я делаю там. У меня нет какого-то такого, такой способности вот просто сидеть там, о чем-то там размышлять или обдумывать о том, что и как я скажу. Я просто хочу говорить, я это говорю. И, знаете, у меня, ну, поэтому я не могу сказать вот, как я говорю, там, быстро или медленно, там, грамотно или безграмотно, по-доброму отношусь или не по-доброму. Я просто об этом не думаю. Далі у пінкоді що далося в знаки у вихованні Олександра Висоцького та як він сам виховує власну доньку? Моя роль це, скажімо так, учити її законом життя, Можна сказати, чому Олександр Висоцький будує приватне життя навколо власного бізнесу. Я так понимаю, папа и мама в одинаковой степени, ну, в вашем восприятии повлияли на ваше становление. Есть какая-то принципиальная разница? Вот, что от папы, что от мамы? Вы знаете, это интересно, но они очень во многом очень похожи, потому что если мама занималась воспитанием детей, это значит, она брала, читала журналы, книги, то есть она искала ответ. Если папа увлекала фотография, то он читал книги, журналы, искал ответы. То есть, ну, эти оба этих человека, они. Занимались достаточно простой деятельностью, но когда они этим занимались, они старались найти ответы на вопросы. Причем они искали это сами. Вот это тоже, наверное, является одной из моих таких черт. Если я сталкиваюсь с чем-то... С чем я не могу справиться, что для меня является загадкой, я стараюсь это копать. Я ищу ответы на вопросы. И, как правило, я их ищу самостоятельно. Я не рассчитываю на то, что я смогу где-то получить готовые ответы. То есть я их ищу. Ну а если я нашел, мне нравится этим делиться. Ну, так как-то. А для вас баланс там, работы и личного. Вот как это? Профессионального, личного, личного, там, бизнеса, семейного. Я свою свою жизнь строю вокруг бизнеса, вокруг своей деятельности. То есть у меня, знаете, я какое-то время назад там задумался о том, что, ну хорошо, там я проживу еще там несколько десятков лет, но какой-то момент наступит, когда мне надо будет оглянуться назад и посмотреть, что я сделал. Вот. И это, это то, что я говорю, это скорее всего банально, но вот я это просто сам почувствовал, что хотелось бы оглядываясь увидеть какие-то штуки, которые меня самого будут забавлять. Меня будет забавлять, если я компанию создал, какой-то продукт создал, какие-то вот книги написал какие-то такие вещи сделал, которые влияют на мировоззрение ну, большого количества людей. Вот это, вот это интересно. И поэтому э, это то, что меня вдохновляет. У вас есть ребенок. А вот как здесь балансируется? То есть э, нет ли риска, что ребенок мало будет видеть папу? Ну, это не риск, это, это факт. Это, это всегда было фактом, что моя дочь, она будет меня мало видеть. Ну и я стараюсь это количество компенсировать качеством. Моя роль заключается в том, чтобы ей какие-то идеи угу. давать, какие-то идеи создавать э, и получать удовольствие от общения с ней. Угу. Вот. Моя роль – это, скажем так, ну, учить ее законам жизни. Обычно я спрашиваю о смысле жизни, но вы как вроде бы об этом уже сказали. То есть что является для вас смыслом жизни? Вообще смысл как – бы, это цель. Ну, во-первых, как бы моя цель, она навряд ли достижима в течение этой жизни. Ага, так у вас план на несколько жизней. Она очень масштабная. Я надеюсь, что эта штуковина под названием «Высоцкий консалтинг» будет работать дольше, чем жизнь этого физического тела. Просто зараз мы расшифруем особистый пин-код успеху нашего гостя. Четыре складови персонального шифру, без яких будь-яка справа приречена. Хорошо. Интересная у нас беседа получилась. Особенно набережные Челны были интересны. И я э, ну, готов в итоге, как обычно это делаю, попробую сформулировать там несколько ключевых принципов, на мой взгляд, которые лежат в основе вашего успеха. Первое качество — любовь к людям. Просто это может быть не так, как это привычно восприятие. Второе — это порядок, только вот в широком смысле этого слова это и создать идею порядка, и воплотить ее, и вот реализовать, то есть порядок, я называю, с большой буквы порядок. Третье ⁇ это, ну, так я назову, внеличностный масштаб, такой, духовный масштаб. Не будем смущаться этого слова. Это вот если ограничиваться тремя качествами, по максимуму брать. И в порядок сюда же входит и внутренний порядок, умение держать, себя держать в руках, умение управлять своими действиями. То есть вот я почему, с большой буквы, такая организованность, чисто менеджерские вещи. Вот они друг друга, кстати, балансируют, любовь к людям и порядок. То есть мягкость и жесткость. Если говорить о еще об одном пункте, который, на мой взгляд, мог бы сбалансировать или добавить еще какого-то качества определенного, вот он э, в каком-то смысле противоположен этому третьему. Это я бы назвал, так, знаете, э, материальность, личная материальность, то есть вот личные корни что ли, вот что-то связанное просто вот со своим дом с большой буквы, это вот что-то свое такое глубоко личностное. Потому что при таком масштабе надо, чтобы что-то балансировало. Да, возможно, возможно. Ну, в конце концов, то есть у меня еще впереди много. И... Ну, не всякого сомнения, энергии и силы у вас хватает. Спасибо за беседу, было очень интересно. Я надеюсь, вам было интересно. Да, мне было интересно послушать, и вопросы интересные. Я вот говорил уже о том, что пара вещей я о себе понял во время этой беседы. Это очень интересно. Это со мной далеко не каждый день происходит. Значить, для вас цемікута пользу. Звісно, однозначно. Програма «Пінкод» код визначила чотири складові успіху Олександра Висоцького: любов до людей, порядок, духовний масштаб, дім, приватна матеріальність. Найближчим часом четверта складова пін-коду додасть нової мотивації та енергії в керуванні бізнесом. У каждого из вас есть свой персональный код успеха. Я желаю вам раскрыть его секрет и построить свою жизнь по собственному плану. Я, Олег Хомяк, прощаюсь с вами. До новых встреч на телеканале «Бизнес».